Так, с полочкой закончили, далеко не убираем, берем спинку, и теперь мы будем, ну, практически повторять, да, вот что касается боковой линии, мы будем практически все повторять, как и на полочке. Если я опускалась по линии проймы вниз, я опускалась на 1,5 сантиметра, можно просто опуститься на 1,5 сантиметра. А можно от линии талии вверх измерить, что у нас получилось. Линию талии я вот так вот продляю до боковой линии. И от проймы вниз измеряю 16, так, 16,5. Значит, здесь я ставлю сантиметровую ленту 16,5. И вот она метка, откуда я начну прорисовывать пройму. Дальше, от этой метки я сразу, здесь я прибавляла 0,5, значит, сюда я прибавляю 0,5. По линии бедра я прибавляла 1 сантиметр, где-то 1,2, да, где-то примерно. И сюда я прибавляю 1,2. И совмещаю, сразу соединяю эти две точки прямой линией. Так, здесь у меня линия низа остается на месте, здесь я ничего не убираю, не добавляю. Линия центра тоже у нас остается, здесь у нас будет сгиб. Вот это вот все убирается, это тоже все убирается. Здесь у нас просто все ровненько. Дальше. Так, углубляла я примерно на 1 сантиметр. Я уже не помню, по-моему, на 1 сантиметр углубляла горловину. По спинке мы можем углубиться на 0,5, 0,7, ну, до 1 сантиметра. Я думаю, не нужно там сильно углубляться для такого изделия. Вот я прорисовываю новую горловину. Здесь я прорисую прямую линию. Так, это у нас будет сгиб, я повторяюсь. Дальше. Вот она моя выточка. Я ее просто игнорирую. Провожу прямую линию плечевую. Немножко сразу удлиняю ее. И мне нужно взять полочку, совместить плечевую линию. Смотрите, я совмещаю по горловине. И совмещаю вот сюда. Вот у меня уходит дальше плечевая линия. Она должна у меня сойтись, полочка и спинка. Ушла дальше. То есть, смотрите, если ваша выточка больше, чем моя, у меня 1,2, да, выточка, даже, наверное, 1,5. Да, примерно 1,5. Если у вас больше, то у вас может быть даже вот эта точка, то есть пройма будет за пределами этой точки. Ничего страшного, мы игнорируем выточку в этом смысле. Мы ее просто прорисовываем, нашу пройму. Теперь смотрите, что касается проймы, да, мы должны ее повторить, но с учетом изменений. То есть у нас пройма, опять же, вогнутая, не так сильно, как по полочке, но она идет вогнутой. Поэтому смотрите, от этой точки и от этой точки я веду плавненькую линию. Я вот так вот иду пунктиром. Смотрю, чтобы у меня ширина спины ни в коем случае не забиралась. Она может быть немножко больше, но не меньше. Вот, я прорисовала пунктиром. Мне линия понравилась, я ее повторяю сплошной линией. Мы сейчас можем вырезать то, что у нас уже есть. Совместить, посмотреть, сходятся ли у нас линии с полочкой еще раз, да? И потом уже думать о вот этой вот планочке. То есть, если обычно вся красота на полочке, и выточки, и, то есть я имею в виду нагрудные, и какие-то, может быть, там рельефики, и какие-то кармашки там какие-то. Здесь обычный карман, ничего такого особенного. А вся красота на спинке. Так. Давайте начнем с планки, с кокетки. Так, с кокетки начнем. Значит, от 7-го шейного позвонка, вот у нас, да, ну вот я имею в виду от ростка, на выкройке. Значит, я вниз откладываю, ну пусть это будет 10-11 сантиметров, пусть у меня будет 10. Я беру угольничек, по отношению к центру спины я провожу прямую совершенно линию. Вот тут вот. То есть кокетка. Кокеточка. Здесь я пишу сгиб. Так. Это у нас полностью будет все отрезаться. Поэтому здесь мы пишем, ну, можно вот так вот, да, стрелочки, чтобы было понятно, что куда. Пройма. Можно написать горловина.
для удобства мы напишем «отрезаю». То есть кокетка, все. Кокетку я отрезаю. Кстати, кокетка может быть здесь двойной, как на рубашке. Может быть не из основной ткани второй слой, а из какой-нибудь более тонкой. Но она должна быть, знаете, такой. Если, допустим, верхняя ткань будет основная эластичная, то и внутренняя ткань, то есть подкладочная, она должна быть уже более-менее соответствовать. Дальше. Смотрим, что там у нас по спинке. Значит, по спинке, я так понимаю, что там идет какой-то отступ от проймы. Так, сейчас она мне повернется, девочка. И, по-моему, там вообще нет отступа. И вот прям сразу от этой точки идет вниз линия. Ну вот мне кажется, что она идет прямо от самой-самой вот этой вот точки. Но я бы сделала все-таки, я думаю, что тяжеловато будет так сшивать. Смотрите, что касается девушки, на которую я смотрю, мне кажется, что у нее вот эта вставка идет вот прям от проймы, от ширины спины, и прямо-прямо-прямо идет вот так вот вниз. Но когда мы здесь разрежем, так же как и рельефы, не каждый сможет вот здесь вот аккуратненько все это сшить. Хотя, в принципе, это возможно. Можно отступить, например, сантиметра 1,5, да, от вот этой вот ширины спины, вот от этой точки, сантиметра 1,5 можно провести вот так линию, а можно чуть-чуть наоборот сюда сдвинуть, да, сантиметра 1,5. И тогда тоже будет немного удобнее пришивать, потому что вот здесь не будет такого острого угла. То есть здесь уже решайте вы сами. Ну, допустим, я бы сделала бы, что бы я сделала? Да, в принципе, так бы я оставила, наверное, как там и есть. То есть от самой-самой вот этой линии, от самой проймы я бы прорисовала вот так вот линию. То есть она идет совершенно прямая. Совершенно. И здесь, конечно же, мы должны обозначить вот эта вот боковая линия. Это к планке, то есть, или как ее обзовем, вставка. Шов вставки. И вот сюда вот так стрелочку. Стрелочка друг к другу, и будет все понятно, да, шов вставки. Тогда мы будем понимать, что с чем соединять. Вот я ее разрезаю. Я бы, знаете, еще даже что сделала? Я бы взяла полочку и соединила вот эти две детали, чтобы у меня полочка была цельной. То есть вот эта вот прям деталь вся будет цельной. Здесь я, кстати, низ не вырезала. Так, можно ее соединить. Она у нас будет цельной деталью. Здесь у нас, конечно же, все это плавненько выводится. Плавно, плавно, плавно. Здесь никаких резких, даже закруглений резких не должно быть, потому что это все будет видно на изделии, да. То есть все это плавненько. И вот такая у меня получится, допустим, цельная полочка без бокового шва. Я вот там не вижу боковой шов. Может быть, он там и есть, конечно, но я его не вижу. Значит, вот у нас готова полностью полочка и готова кокетка. Здесь мы обязательно должны нарисовать, что вот тут вот кокетка у нас. Кокетка. И это вставка. И по низу вставки у нас еще идет то ли подвяз, то ли кашкарсе, то ли рибана. Что там у нас такое идет, такое стягивающее. Не очень стягивает, конечно, но есть такой легкий эффект. И какой у нас там ширины, ну, допустим, я вот точно не могу сейчас так навскидку сказать на фото, но я вижу, допустим, там 6-8 сантиметров, я думаю, не меньше и не больше. Ну, допустим, пусть у нас будет 6 сантиметров. Допустим, пусть будет 6 сантиметров, кто-то захочет 8. Я разрезаю, то есть я сейчас прорисовываю вот эту вот линию. Естественно, тут тоже будет сгиб. Вот тут сгиб. Она
совершенно прямоугольная, поэтому неважно, где она у нас будет, просто со сгибом, да, то есть где будет верх, где будет низ, просто она у нас будет со сгибом. И здесь мы напишем рибана. И вот сюда мы тоже напишем рибана. То есть, что она сюда пришивается. Все, вырезаю. Вот она наша такая спинка. Вот так у нас идет спинка. И вот так вот у нас идет детальки, да, вот такие вот по спинке. И вот таким образом, смотрите, я сейчас соединю ее. Детальки соединю. И у нас получится вот такая вот деталь. То есть получается, бокового среза у нас не будет, бокового шва, а боковой шов у нас будет вот здесь. Не забывайте, когда вы вот сюда делаете припуски на шов, делайте чуть-чуть побольше. Ну, дайте хотя бы 0,5 лишнего, да. Почему? Потому что, смотрите, сначала мы сошьем вот так детальку, здесь у нас со сгибом, здесь у нас будет вот так полностью, сошьем вот здесь, дальше сошьем, пришьем рибану к низу, опять же здесь все со сгибом, здесь никаких швов, а потом уже будем соединять вот этот шов. И когда мы будем соединять, у нас должна быть меточка, куда я делала маркер, господи, должна быть меточка обязательно линия талии, она у нас как контрольная точка будет. Вот, поэтому, ну, я думаю, здесь одна контрольная точка будет достаточно, ну, либо вы еще сделаете выше, да, не ниже, а выше. Ниже там можно, в принципе, не контролировать. Вот, допустим, еще пару точек. И вот эти точки переносим на ткань, и они должны совместиться. И когда мы с вами соединим уже по контрольным точкам вот эти две детальки, вот здесь можно хорошенечко все выправить, да. То есть это все, в принципе, выравнивается нетрудно. Вот здесь вот у нас получится. То есть вы, когда делали припуски, вы дали чуть больше, ну, допустим, 0,5 больше. Если вы дадите меньше, то, не дай бог, если вам не хватит, будет неприятность, да? Поэтому лучше больше, вот эти вот такие острые уголочки лучше делаем больше. В принципе, все. Воротничок я показывать не буду, я уже показывала. Если вы не знаете, где найти воротничок построения, я прикреплю ссылочку под постом в телеграм-канале, под этим постом, где буду выкладывать это видео. Что касается подборта, тут тоже как бы ничего нового не случилось. Я бы сделала в этом случае подборт побольше. Допустим, если это, тем более, если это изделие не на подкладке, я бы сделала побольше подборт, ну, допустим, сантиметров, пусть будет здесь, допустим, 8, а сюда, так, ну вот, идем 8. А сюда немножко, что здесь у нас мешается. Так, сюда немножко, ну вот сюда бы вышло. То есть, опять же, какую линию вы прорисуете? Здесь тоже у меня получилось 8, глаз алмаз. Какую линию вы прорисуете, такая будет и правильная. Она может быть у вас чуть пошире, вот тут, да, вот это вот все спрятать. Вот, а здесь идет на 8. То есть вот так вот можно сделать. Ну, это уже как бы тоже в точности здесь не обязательно до миллиметра. В общем, вот такая у меня получилась выкройка. Что касается рукава, рукавчик, я бы, например, рукавчик бы не трогала вообще, просто вообще. Не здесь, нет, ну, на ширину я бы дала еще, потому что все это свободное, да, и на ширину я бы дала еще, ну, буквально, наверное, по 0,7 с каждой стороны. 0,7. Ну, я даже вот так сейчас на глаз прорисую. 0,7 с каждой стороны, до сантиметра. 6 сантиметров у меня свобода к рукаву по базе. Так. Ну и что касается длины рукава, мы тоже можем тут регулировать, да, мы можем сделать выше, мы можем сделать короткий рукав до локтя, мы можем сделать чуть ниже локтя, чтобы прикрыть. А если вы, допустим, хотите такую длину, ну вот как показано на видео, да, и сделать с резиночкой, тоже можно сделать. То есть, опять же, вы делаете, можно сделать чуть побольше, чтобы резиночка, когда, допустим, рукав был в самом низу, чтобы здесь не было вот такого натяжения, да, нужно сделать побольше. Ну, прибавить сантиметров 2 к низу, сантиметра 2, 1,5, например, вот.
Думаю, 2 это много. Что касается оката рукава, я бы его не меняла. Я бы его оставила сейчас таким, какой он у меня есть. Он у меня уже просто идеальный по посадке. И когда я буду, допустим, уже все у меня будет готово, сшиты будут боковые срезы, сшита будет плечевая линия, и рукав я тоже сшиваю вот по этим линиям, сшиваю, да, по этим швам. И от центра головки рукава в одну и в другую сторону сначала я скалываю к пройме. Естественно, мы делаем припосадку. Мы делаем припосадку в любом случае. Ну, в среднем 3 сантиметра, да, может быть 2 у кого-то сантиметра, кому как захочется. Ну, а дальше мы, когда сшиваем уже рукавчик, сшиваем плечевые срезы и боковой вот этот вот сдвинутый шов, и уже от центра, от центральной точки рукава мы его соединяем, совмещаем с плечевой линией, идем в одну сторону и в другую сторону уже припосаженный, прикалываем примерно до середины, вот так вот, примерно до середины. А дальше мы уже выкладываем рукавчик в пройму так, чтобы он у нас сам заложился, да, и уже скалываем. Сначала я советую сметать, примерить на себя, как он будет выглядеть. Этот крой предполагает, что когда мы будем поднимать с вами руку, у нас вот здесь будет морщиниться. Это нормально. Почему? Потому что у нас достаточно большая толщина будет по плечу, подокатник, то есть здесь вот такая вся плотность. И, естественно, когда, ну, то есть там как бы пустота, да, между подплечником и вашим плечом, то есть пустота. Да, это вообще, в принципе, нормально для классического рукава. Главное, когда вы вот так стоите в свободном положении, да, чтобы не было вот здесь никаких заломов, защипов, там, я не знаю, всяких косых линий и так далее. То есть вот на это нужно смотреть. Главное, чтобы вы вот так стояли ровно. А вот так вам даст руки поднять свобода по жакету. То есть она не даст вам вот этой вот скованности. Вам будет свободно. Поэтому я советую, что с рукавом ничего не делать. Что касается воротничка, я уже сказала, я прикреплю ссылочку на построение воротничка. Ну, я думаю, что здесь просто ничего нового я бы не сказала. Повторяться тоже как бы не хочется. В общем, на сегодня я заканчиваю свое видео. Что касается брючек, я подумаю, нужно ли их моделировать. Вы пишите комментарий, то есть нужно ли вам это видео, потому что вроде бы там ничего особенного. По спинке, я так понимаю, по спинке там резиночка небольшая идет, не полностью от шва до шва, небольшая резиночка, попереду гульфик и пуговка. Ну вот тут тоже вопрос, функциональные ли эти застежки или нет, или это просто как декор. Тоже непонятно. В общем, подписывайтесь в телеграм-канал, пишите свои комментарии, пишите, что вы об этом думаете. В телеграм-канале, кстати, намного удобнее и быстрее общаться. И пишите, что вы думаете о брючках, нужно ли вам моделирование. И вообще думаете, то есть что вы думаете, это функциональные застежки на брючке или нет. То есть какое показать. Какое моделирование показать. Хотя я думаю, что можно сделать 2 в 1. То есть если функциональный и если не функциональный. В общем, пишите, я жду ваши сообщения, ваши комментарии в телеграм-канале. На сегодня всем пока, до новых встреч, всем хорошего, классного настроения.